Как выглядит снаружи типовой проект Tala Neo 73. Здесь мы наблюдаем крытую часть террасы, а вот это будет открытая часть террасы. И из дома есть два выхода. Один выход вот этот, на крытую часть террасы. И вот здесь между глухими окнами есть еще дверь, выход на открытую часть террасы. Мы строили этот дом в комплектации теплый контур с инженерным пакетом. А вот с этой стороны будет крыльцо, когда люди сделают планировку по участку. Здесь вход.